Привет, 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 привет. Сегодня я буду показывать коды на два наушника эпических, но они будут привязаны, как и другие коды. Сейчас мне понадобится выйти со своего аккаунта. Так, что-то плохо грузит. Грузи. Вот, все. Я выхожу с аккаунта и делаю новый аккаунт. Ну, например, там вы создали какой-нибудь все завершено. Мы даже не будем выполнять задание. Так, смотрите, нажимайте на свой профиль. Это самая последняя кнопка. Так, потом смотрите, у вас есть 3 точки. Вот, у меня палец там был. Вот, нажимайте. Короче, вот, заходите. Короче, ходите и самый низ. Рейден промокод. Нажимаете и пишем код. Какой код? Ой, ладно. Вот, первое было, чтобы вы запомнили. Так, и дальше идет Gold 23. Вот, посмотрите. Вот код. Угу. Так, и нажимаем на этом промокоде. Ждем загрузку. Ждем. Что-то не загружается. О, вот мы получили вот такой наушник. Привязанный. Эпический. Вот. Так. Следующий код. А это на второй уже, на красный наушник. Делаем джибут опять. И вот. И 23. Вот. Код. Все. И нажимаем рядом на промокод. Ждем загрузку опять. Ждем. А пока грузится, подпишись на канал и поставь лайк. Что-то не грузится, алло. Включайтесь. Так, еще раз. Что у меня теперь не нажимается? Что это такое? Что с Хайрайзом? Так, удалось подключиться. Даже работает интернет. Нет, работает же. Еще раз так. Ребут. Ой. Что тут? Ребут. Джбат. Да, джбат. Ой. Flames. 23. Ой, 23. Все, ждем загрузку опять. Интернет, работай быстрее. Что делать? Интернет глючит. Давай же.
смысле? В смысле он не работает? Подождите. Он работал. Я его только сегодня вводила. Подождите, так дело не пойдет. Так, вот, смотрите. Вот так. А где наушник? Вот. А, вот, мы получили. Вот. Наверное, у вас такой же Wi-Fi, плохо грузит, а на самом деле вы получили. Вот теперь жгут Pros Flame. Вот такой красный наушник, вот такой желтый наушник. Вот это создал сам